Всем привет! Вот и отгремели летние мероприятия по продаже классических автомобилей. Впереди осень, однако градус накала страстей вряд ли понизится. Заглянем на сентябрьский аукцион в Оберне, где Worldwide Auctioneers выставит на торги Dual Gear Convertible. Про эту марку мы немного поговорили несколько выпусков назад. Речь тогда шла о прототипах Dodge, разработанных совместно с итальянской студией Carrozzeria Ghia. И если кому-то будет интересно вспомнить, либо посмотреть впервые, вот здесь сейчас появится ссылка на этот ролик. Основатель компании Юджин Кэссерл широко известен тем, что изменил способ доставки транспортных средств с завода в дилерские центры. Вместо железной дороги он стал использовать автовозы. Также под его началом для военных нужд производились тягачи, приводившиеся в движение двигателями спереди и сзади. Отсюда и произошло название его компании Dual Motors. В 50-х годах он, вдохновленный серией концептов Dodge, разработанных Вёрджилом Экснером совместно с кузовным ателье Carrozzeria Ghia, страстно загорелся желанием превратить прототипы в серийную модель. Решение Chrysler не запускать концепты в производство дало Кэссерлу возможность приобрести оригинальный шоу-кар Firebomb, который был соответствующим образом переработан дизайнером Полом Фаррага. В итоге был произведен ряд изменений, коснувшихся расширения пассажирского пространства с целью улучшения комфорта. Непосредственно перед презентацией новой модели в дизайн задних крыльев внесли корректировки, чтобы учесть последние тенденции из-за охватившей американскую автопромышленность лихорадки плавников. Так на свет появился первый автомобиль новой марки Dual Gear. Не станет преувеличением тот факт, что у новой компании была самая длинная производственная линия в мире – от Детройта, штат Мичиган, до итальянского Турина и обратно. Шасси Dodge отправлялись в Ghia, где на укороченную базу устанавливались кузова, изготовленные вручную. Затем собранная конструкция отправлялась в Dual Motors, где на нее устанавливались двигатель и трансмиссия, электрооборудование и внутренняя отделка. Интерьер выполнялся из самых высококачественных материалов, на которые не жалелись средства. Бытует мнение, что Кэссерл потерял деньги на каждом произведенном Dual Gear, да и цель производить 150 автомобилей в год так и не была достигнута. Производство первой серии длилось с 1956 по 1958 год, остановившись на отметке в 117 штук. Все, кроме двух, были кабриолетами. До наших дней сохранилось всего 32 известных экземпляра. Модель продавалась по цене свыше $7500, что делало ее дороже, чем, например, кабриолет Cadillac Eldorado Biarritz. Однако автомобиль произвел фурор. Голливудские знаменитости и главы государств хотели быть обладателями Dual Gear. Ее владельцами были Рональд Рейган, президент Эйзенхауэр, шах Ирана и даже Фрэнсис Альберт Синатра. В 1960 году Юджин Кэссерл представил на парижском автосалоне новый люксовый автомобиль для американского рынка. Это был Dual Gear L6,4. Однако год спустя он поступил в продажу как просто Gear L6,4. Причиной этому послужил конфликт Кэссерла с профсоюзом Автошиперс, в результате чего он был вынужден продать права на модель итальянцам, а сам сосредоточился на ее продвижении на американском рынке. Carrozzeria Ghia теперь строила машины целиком, используя поставляемые из США запчасти. В качестве силового агрегата использовался двигатель Chrysler V8 объемом 6,4 литра. Отсюда и обозначение модели. Автомобиль предлагался только в форме купе с жесткой крышей. Цена была увеличена в 2 раза по сравнению с первой моделью, однако накладные расходы также пропорционально увеличились. Поэтому в 1963 году производство было окончательно свернуто. Всего было построено 26 экземпляров.
как показала история, совсем немного концептов превратились в серийные автомобили. Основной причиной, мешающей превратить прототип в серийную версию, пусть и тепло принятую общественностью, как правило, являются астрономические затраты на запуск производства. Чтобы получить качественный продукт, который высоко оценили бы потенциальные клиенты, необходимо погрузиться в бездну расходов. Юджин Кэссерилл в погоне за качеством, высоким уровнем детализации и роскоши действительно смог создать автомобиль, на который обратили внимание не только звезды шоу-бизнеса, но и главы государств. Но в конечном счете высокие затраты на производство каждой модели не отбились, что привело к неизбежной гибели проекта его мечты. Ну а в этом выпуске речь пойдет о шасси 150. Утверждается, что этот автомобиль был приобретен Фрэнком Синатрой в качестве подарка для своей супруги, кинозвезды 40-х и 50-х годов Авы Гарднер. Первый огромный успех пришел к ней вместе с ролью в нуаре «Убийцы» 1946 года, а в 50-е пиком ее карьеры стали главные роли в фильмах «Снега Килиманджаро» с Грегори Пеком 1952 года и «Могамбо» с Кларком Гейблом 1953, за который актриса была номинирована на премию «Оскар». Автомобиль выполнен в темно-синем цвете, с такого же цвета мягким верхом, с белыми полосами на шинах. Внутри двухцветная кремово-синяя цветовая гамма отлично сочетается с хромированными элементами и оригинальным радио Town & Country. Под капотом установлена V-образная восьмерка D500 объемом 315 кубических дюймов, двойные четырехкамерные карбюраторы, трехступенчатая автоматическая коробка передач Torque-Flight, дифференциал повышенного трения, а также улучшенный усилитель рулевого управления и тормоза. Впоследствии этот Dual Gear выставлялся в знаменитом автомобильном музее Петерсона в Лос-Анджелесе, где на протяжении 1,5 лет притягивал взоры посетителей. После реставрации шасси 150 успело получить награды на выставках Palace Verde Конкурс и Greystone Mansion Конкурс. Известно, что в 2019 году на аукционе Мекум в Глендейле он оказался непроданным, достигнув максимальной отметки в $300 тысяч. Не был он продан Боннамс и год спустя на Амелии-Айленд. В этот раз в Оберне, штат Индиана, произойдет еще одна попытка найти автомобилю нового владельца. 4 сентября попробует это сделать аукцион Worldwide Auctioneers. К сожалению, информации о том, за какую стоимость предполагается реализовать этот уникальный экземпляр, нет. Но если взять за отправную точку estimate, установленный в последний раз Боннамс, то предположим, что это будет $275–350 тысяч. Возможно, цена может достичь и более высокой отметки, учитывая звездные имена его первых владельцев. А если вспомнить, что чуть больше полугода назад на мероприятии Мекум в Киссиме был продан аналогичный Dual Gear за невероятные $605 тысяч, то будет любопытно посмотреть на результаты торгов шасси 150. На этом позвольте попрощаться. Благодарю, что посмотрели это видео. Желаю всем здоровья. Ну а пока.